Ребята, всем привет! Вот, как я и говорил, что заказ вот будет, да, вот, которые сани поедут там в тундру, большие сани, да, двое саней. Ну, я пока изготовил одни, вторые будут точно такие же, по высоте борт 50, здесь выполнена ширина 80, длина 2,50, а вторые будут просто ширина 70, а остальное идентичное. Просто чтобы вы не скучали, я решил заснять. Да, и сейчас все, наверное, будем на YouTube. Ой, YouTube, вернее, блокирую. Буду на Дзен все выкладывать и ВКонтакте. Так что, кому интересно, следите ВКонтакте и на Дзене. Давайте вот пробежимся, расскажу, что тут выполнено. Короче, здесь по заказу еще было, да, выполнить вот такой капот. Капот 50 сантиметров длиной, высотой 15. Короче, как-то вот так. Но так, вот по заказу, да, без железа. Как говорится, заказчик будет сам делать железо. Вернее, даже не железо, а обвязку будет делать алюминиевую. Полностью из алюминия. Так что надо осваивать аргон и варить. Так, сделана перегородка. Тоже по 4 канистры полтинника вот таких. Так, давайте по низу покажу. Так, ну вот так они по низу смотрятся. Да, вот видите, еще дополнительно склиза, да, полос сделан шириной 5 сантиметров, поверх десятки вот этой 10 сантиметров. Все проварено. Все проварено. И вот в этот полос верхний встроен уже конек. И да, и как говорю, что вот так сзади выходит скосик вот этот, да, 7 сантиметров. И короче, как-то вот так они все смотрятся посередине. Просто, да, десятка приваренная. Также, да, все днище ровно, ничего не уводит. Так что как-то вот так. Такие здоровые сани. Борт 50, сани Метель Биг. Ну, вторые сани тоже, да, вот. Ну, считайте, только что ширина 70 будет, эти 80. То есть разные снегоходы под разные задачи. Ну, вернее, не то, что задачи разные. Задачи-то у них будут одинаковые. Съездить в тундру. Ну, как они ездят там на рыбалку в тундру. Короче, как-то так. И вот тоже заказчик переживает за провары. Говорит, как они себя ведут, лопаются или нет. Ну, пока кто пользуется моими санями, да, сани Метель, не было ничего такого, чтобы там швы лопались. Материал, да, попадал на вторичку. Материал лопался. Ну, опять же, говорю, как говорится, меня обманули, да, материалом. Когда вот утверждают, что это первичка. По итогу вторичка, ну, хорошего качества образно, да, вторичка попадется. То есть она на вид то же самое, но когда вот я вот, допустим, да, распускал, она мягче идет, пилится образно, да, ну, коснулся вот так вот, попался лист такой с магазина. То есть, как бы, ну, нюансы-то есть. Ну, вот такой капотик, да. Все проварено с двух сторон. Тоже профиль будет алюминиевый. Как бы вот так. Да, и эти все сани, которые, да, вот я вам рассказывал, показывал. Экспедиция, ну, Метель, экспедиция, эти Биг, стандартные, возможно, там тоже. Они встретятся все в одном месте, в тундре. Короче, там они все в одно место ездят на рыбалку. То есть встреча моих саней будет в тундре. Так что так, ребят, ладно, все в работе. Еще, конечно, у меня по работе, там уже, наверное, в январские праздники буду делать снегоход
есть я там вам покажу. Прислали мне коф. Давайте немножко покажу вам. Точно не скажу, от какого снегохода. Вот этот коф, да, там специальные такие вот площадка у него. И вот крепления вон те. И, короче, надо как бы, чтобы с этими же креплениями крепился коф. Ну и коф побольше, да, там, по размеров сделать. То есть, вот такие заказы как бы. Ну и саночки там есть, которые, как говорил, безобвязочные. Все-таки я нашел заказчика такого. Правда, он что, опять же, выжимает, ну не хочет максимально вот эти сани, да, вот 250, которые у меня выходят там. Хочет двухметровые, да, высота борта 30, ширина не 70, а 68. Короче, ну и крепление дышла будет спереди, вот здесь, да, сделаю такие петли, выход. Он мне привозил недавно тут сани, кету. Они, короче, у него все лопается и лопается. Он мне в том году их привозил, отремонтировал. В этом году тоже привез все, у него там пошли эти трещины. Ну и, в общем, он созрел как бы на заказ. И вот, чтобы вот эта дышла короткая, да, которая крепится к торцу саней, он хочет, чтобы я здесь сделал, на таких саночках. Хотя я ему объясняю, что вот эти короткие дышла, блин, даже дышла не то что короткое, а крепление дышла за торец спереди, да, это плохо как бы. Это не есть хорошо, потому что биение вот это будет все время. Как ни крути, хоть и длинное дышло сделать, тебя все равно будет бить на всяких этих почках, колотить. То есть правильное дышло, да, вот сбоку и ниже центра, да, образно, да, борта. Это правильное дышло, длинное. Она просто переваливается, саночки вот так ходят, да, плавно. А с дышлом, который от торца, то есть, кто бы вам ни говорил, мне даже в ухо тут чуть не плюнули по телефону, утверждали, что правильное дышло, это короткое. Короче, я не стал с человеком даже спорить, я говорю, делай как хочешь, занимайся. Так что так, ребята, ладно, давайте, все в работе, буду завязывать. Всем пока, до новых встреч.